Так, здравствуйте, дорогие друзья, или просто зрители моего канала. Сейчас я вам буду показывать мой аккаунт на Итла. E на Итла e это мой аккаунт второй, поднимем его себе. Итак, что у меня есть? И... И что я буду сейчас записывать? На каком сочетании? Так, у меня есть 3 m 2 1 m 2

И в у меня есть, и я хочу э, на как раз убирать и и себе два. и пить себе в поле И мне будет э, по-моему, не знаю, куда. И у меня есть такая наша замечательная как Ну да, я э, имеет в виду, что 30% и от... Бокси, okay. 10 специальных И... Я и... Так, давайте, играть. перейдем Я вернусь, когда буду Итак, дорогие друзья, я вернулся, и давайте играть. Играть я в И... Сейчас я но... Итак, дорогие друзья, я вернулся, и я играть буду на такого человека Ваш Приз, он взял И, и давайте, это... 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 машка... давайте, и... А, хорошо берем. И давайте начнем играть. И, играть я буду сам. Я буду написывать своим другом Данилом. Привет, где же, где же, где же, где же я там? Иди на, иди на какой-нибудь Я убил два игрока. Э, здесь э, кто-то отбегается очень. Мы не будем на это убрать. И, конечно, я же убиваю, как бы, без лавы. у нас... Я беру флаг. Я уже, видите, взял наш флаг И давайте же я флаг. Итак, я нашла. И Дышу, я видите,

я умру, чем я умру. Ну ничего я вообще знаю. Вот и все. Очень хорошо. И мне повезло, что я не перевернулся по тому, что это там было не очень хорошо. Я и... я люблю это. Здесь, здесь ничего не Ну, на, ничего страшного. Сейчас мы встречимся от и хотел бы узнать главное, что э, э Это не кальон. Это, ее переделали она была вот здесь было проходы и надо играл может быть перед воином малшем картона выделала хорошо потому что у нее было очень много прохода и эта карта была очень деловищая и верялся к бою Ждем пока у э, нас в этот валон полный вы видите, он У меня еще подписчика на канале, это очень мало. Я хотел бы 100 подписчиков

не очень, потому что алкоголь нужен. Нормально. Ой, наша команда ЧС. И О, наш берет флаг, у нас флаг. и

ставим колокольчик. Всем спасибо за просмотр. Ну ладно, до встречи.